На Нет, только двое нас зовут вот Мы с ним как-то не общались, познакомились в 2017 году. Ну, я за границей не И как не приеду, он И вроде ему не звоню, ничего. Как не приеду, смотрю, звонок Толик. Смотри, и я, страх ты шо, предлагает. Да, ты что, приехал, да, и вот только приходит, поставил, а то с какой-то желтой бутылкой, зима. Я говорю, что это такое? Я думаю, ну, какие-то наркотики, желтые. Я же его не знал раз. Он говорит, а хочешь попробовать? Ну, ну давай. А я помню, это желтое, как с детства, фурацили. Он мне говорит, хлорофил. А я попутал это с фурацилидом. Я ну, говорю, давай этот фурацилин. Потом он мне этот самый хлорофил принес. И так вот, а я связан чуть-чуть. предлагать это. Ну, у нас вот, в Кременчуге доктора, хирурги режут сосы, как и люди. Коля тоже сказал, хочешь денег? Или через продукт? Не, он мне говорит постоянно, давай там будем зарабатывать, сюда, сюда, это помогает. А что счет? Это помогает. Ну, да, ну, во мне это работает. Потом у меня друзья, там, да, российские хирурги, туда, сюда, и я им принес, они раз, все это работает. Я, говорю, я привел его, говорю, расскажи им. А я полетел дальше. Ну вот я его привел, он рассказал, больница покупается. Зачем вы сюда приехали? Я. Интересно, рассматриваю еще как один бизнес. Еще один, два источника дохода лучше, чем один. А три лучше, чем два. Спасибо вам, большое. Кто, Леночка?